кажется, что мне повезло. Я попала к Джемми Аветисян на постановку мюзикла «Опасные связи». Это мюзикл, который повествует нам о важности жить, наверное, праведно. И к чему приводит, если мы впускаем в свою жизнь опасные связи, разврат. Я пища для потехи, жаль, мадам. Нет, виконт, я доверяюсь вам. Мою героиню зовут Турве. Это вдова, которая крепко держалась до того, как встретила главного персонажа, главного героя, и в итоге он ее соблазнил. Она не очень хорошо закончила свой жизненный путь именно в пьесе. Но мне кажется, что, возможно, она нашла... Ну, она ушла в монашки, она ушла в монашество. Мне кажется, что, значит, это ее путь. У нас сколько человек? С Катей 7, да, получается? Да? Ну, как бы хор 6, с Катей 7. Да. А вот мне интересно попробовать, если каноном. Закон Вальмона, Вальмон, закон. Три партии. Давайте попробуем, сейчас без музыки. Раз, два, три, и... Закон Вальмона, закон, незаконный закон. Крича звезд, ярче звезд, ярче звезд. И все! А ты рома влюбляйся! Просто филе только прежде петлю приготовь! Об этом говорит тебе Вальмон. Икона стиля! Икона стиля! Как будто это какой-то Киркоров. Музыкальный номер – это маленькая драматургическая история. Это все события в музыкальном театре происходят в музыке. На сцену выходит артист, широко расставляет ноги и поет арию. Он поет ее 5 минут. На сцене ничего не происходит. А у нас в душе происходит все. Возможность скромности вуаль. Мадам Турвель, простите, мне так жаль. Но не моя вина, что вы еще одна. Особо, что в Вальмона влюблена. Все это лишь игра, и в ней сюжет. Известен нам с маркизой много лет, взяв чувство приговор. Отчего такая боль? У нас очень хороший контакт у команды случился с режиссером, и поэтому нам очень интересно, мы загорелись, нам очень интересно это сделать, очень интересно посмотреть, что в итоге получится самим. Thank you.
Я рада видеть вас, мой друг. Увы, лишь друг, не самый близкий даже. С Жиркурн вы близки, пускай вокруг, и не подозревают связи вашей. Мы с вами узел только развязали, не разорвав навеки нашу нить. Ну как? С какой неведомой печали Жиркура вы сумели бы любить? С ним вас равнять мне, Боже, сохрани. Но мы однажды с вами все решили. Не вспоминать блаженство нашей дни. Они прошли, но дружба в прежней силе. Сбежала в ночь. Женское коварство. Любовь – болезнь. К чертям словесный хлам. Вы думаете, что ваш побег – лекарство? Вы очень ошибаетесь, мадам. За что? Ко всем моим несчастьям презрение вы добавить пожелали. Презрение? Побегом тем ночным понять вы мне это так ясно дали. Я игрушка для потехи. Жаль, мадам. Несчастным сделать меня несложно. Но всем сердцем счастья я желаю вам. Лишь с вами рядом оно возможно. Падай в ночь, лети на свет. Мне так жаль, но я скажу нет. На коленях приговора жду я в. Жить мне и сгинуть, Господь свидетель. Неужели вам желанна грешница любовь? Порок милей вам, чем добродетель. Падай в ночь, лети на свет. Мне так жаль, но я скажу нет. Это приговор. Эшафот. Стон ваш душу рвет. Бьет мой смертный час. Умоляю вас. Мой последний стон. Мою войну. Я игрушка для потехи. Жаль, мадам. Илиаду, однако наше дело прежде слов. Торопитесь вы получить награду, но где же доказательство само? Я эту новость не приму на веру. Что нужно вам? Любовное письмо. Что робости превысило бы меру? В формальностях подобных до сих пор не видели вы никакого толка. Закончим этот бесполезный спор. Нет доказательств? Значит, нет и долга. Я принесу письмо, коль так верней. Исполни, что задумали вначале. И что же это? Вы порвете с ней. Едва познав триумф. Вы обещали. Где тот Вальмон, что прежде был мне мил?
Себя вы просто переоценили. У вас на подвиг не осталось сил. Я докажу вам, что я в прежней силе. Отбросим ложной скромности вуаль. Мадам Туруэль, простите, мне так жаль. Не моя вина, что вы еще одна. Особо, что Вальмона влюблена. Все это лишь игра, и в ней сюжет. Известен нам с маркизой много лет. Взяв чувство под контроль, свою играю роль. Давай влюбляйся, простофиля, только прежде петлю приготовь. Об этом говорит тебе Вальмон, икона стиля, икона стиля. У вас есть привилегии, мадам, любить себя я позволяю вам. Сгорать, пылать на медленном огне, от сладкой боли изнывать во сне, но боже. Чего так больно мне? Закон, Вальмона, закон, Вальмона, закон, и закон, и закон.